Всем привет! Миланочка уложила спать, наконец-то, в 12 часов дня. Я надеюсь, что, ну, во всяком случае, мне так кажется, когда ребенок спит, она как-то будет быстрее выздоравливать. Ну, во всяком случае, мне так всегда мама говорила, что сон превыше всего, и когда человек спит, он быстрее выздоравливает, у него лучше самочувствие, в общем, все такое. Какие у нас новости? Миланка все еще кашляет. Сегодня делаем третий день ингаляции. Вот я сегодня утром мы с ней сделали, еще на вечером сделать, и завтра мы опять на прием к педиатру идем. Посмотрим, что она нам скажет. Я, честно говоря, результата не увидела, такое ощущение, что она даже как-то сильнее стала. Ну, точнее, не сильнее, а как-то чаще у нее кашель. Вы мне много всего написали, спасибо вам большое. Я обязательно возьму себе на заметку все. Но, честно говоря, боюсь что-то без назначения врача давать. Ну, потому что там советовали мне и сиропы, там, да, и какие-то препараты для ингаляции и тому подобное. Огромное вам спасибо за то, что вы отзываетесь, за то, что пишете. Но скажу так, я пока все-таки она еще маленькая, и, возможно, в дальнейшем я и буду уже знать, как бы, да, как заниматься, скажем так, самолечением, но сейчас я боюсь этого делать, и без назначения врача абсолютно ничего я не буду давать. Но вот то, что ей назначают, пока я то и буду ей давать. Сложно, конечно, найти хорошего педиатра, и в этом-то основная проблема, когда ты идешь к новому врачу и, скажем, мягко говоря, скажем так, ему не особо доверяешь, потому что ты с ним еще не сталкивался. Что у нас с Вадимом? Вадиму вроде бы лучше. Я уже начинаю его лечить с народными средствами. В общем, вчера ездила на рынок и купила там вот такую вот черную редьку. Срезала здесь. Короче, этот метод еще использовали там и мои бабушки, и мама, и тому подобное. В общем-то, всем помогало. И в интернете куча информации про это средство. Вот я уже первый раз тут налила. В общем, как сделать? Черная редька. Сейчас зимой, кстати, есть самый сезон. Я обрезала вот хвостик. И потом вырезала такую как бы лунку внутри. И налила туда 2 столовые ложки меда. Ну вот примерно, вот я это утром сделала еще раз. Вот примерно, видите, 1/2 примерно от этой лунки заполнена медом. И оставляйте на 8 часов. Вот сегодня утром я проснулась, у меня была она полная. Мед вытягивает сок из редьки. И вот получается вот такая вот, скажем, как сиропчик такой. И его нужно употреблять по 1 столовой ложке 3 раза в день, ну там во время еды. Это, естественно, для взрослого человека. Вот я еще раз залила мед, накрываю вот этим хвостиком. И опять на 8 часов, и она вот через 8 часов будет опять полная. Говорят, я сейчас буду мыть, сейчас ополосну под горячей водой и вытру насухо салфеткой. В общем, да, вчера съездила на рынок, Вадим был дома, я примерно за час, наверное, справилась. Я, в принципе, туда и обратно особо там не ходила. У нас тут в Киеве на Окружной есть такой большой базар, в принципе, продуктовый. И я ездила, вообще-то я ездила, честно говоря, цель у меня была купить домашние яйца, потому что я хочу ввести уже желточек Миланки. И хотела купить кролика, потому что индюшатину я ей уже ввела, хотела ей кролика следующего давать. Но на базаре, в общем, не было ни того, ни другого. Я не знаю, конечно, весь базар не обошла, потому что это бы заняло очень много времени. А я, естественно, торопилась домой. Но, в общем, там, где я была, я не нашла ни домашние яйца, ни кролика, короче. Поэтому купила, в общем, другие продукты. Что я купила на базаре? Первый пакет. Я купила вот такие вот 2 банки меда. Это свежий мед. Первая банка жидкий мед. Это акация. И вторая медка тоже вот такой вот светлый, это липа. Оба меда считаются низкоаллергенами, потому что они имеют такой легкий вкус, ненасыщенный. Их можно давать даже ребенку. Ну, естественно, в зависимости от возраста. Его можно кормящим мамам, поэтому выбрала именно эти, потому что были еще мед разнотравье, полевой, еще какие-то, они имеют очень темный цвет, поэтому их я не брала. Дальше купила вот такие вот 2 хурмы, точнее шарон. Это буду давать Миланочке, потому что шарон не имеет терпкости, он абсолютно не имеет вот этой вяжущей структуры, которая, в принципе, деткам не рекомендуется давать, во всяком случае, маленьким. Поэтому купила именно шарон. Просто выбрала очень мягкий, вот даже, видите, подавился немножко. Следующее купила, ну, это квашеная капуста, это нам с Вадимом. Купила Миланке рыбку, это хек. Купила ей 3 штучки таких небольших для первого прикорма.
Хек называется молочный. Именно хек молочный нужно покупать для первого прикорма. Потому что существуют еще разновидности хек креветочный. Еще там какой-то, в общем, их много. Самый первый желательно давать хек молочный называется. Он, в принципе, особо на вид, он ничем не отличается от другого. И, по-моему, только цветом немножко. По-моему, он более светлее, чем другой хек. Ну, в общем-то, по названию, в принципе, будет понятно. Для первого прикорма рекомендуется выбирать именно сначала белую рыбу, потому что красная тоже считается аллергеном. Ну, первую я выбрала, в общем, хек, а дальше уже буду по мере поступления там сибас, дорадо. Еще очень советуют начинать с зубатки. Это белая тоже рыбка, она очень нежная, тоже для первого прикорма очень хорошо. Следующее, то, что я купила, это редька такая черная. С нее хочу сделать средство от кашля. Ее мешают с медом и принимают во время еды, просто запивая чаем, как средство от кашля. И также делают компрессы. Вот я Вадиму хочу сделать сегодня компресс из черной редьки и посмотреть, будет ли какой-то результат. Но я думаю, что будет, потому что все народные средства, они все помогают. В отличие, кстати, от кучи таблеток, которые мы уже перепробовали. Дальше купила домашнюю курочку. Сразу видно, что она домашняя, потому что, во-первых, она худенькая. В отличие от вот этих, знаете, бройлеров и тому подобное, которые такие большие, мясистые. Это видно, что домашняя. И даже пахнет, как домашняя курочка. Буду варить бульон. При болезни кашля тоже очень полезно какой-то жир употреблять, потому что когда бронхит, воспаление легких или вообще сильный кашель, рекомендуется употреблять какую-то жирную пищу, либо вообще просто жир. Но мне кажется, куриный бульон это самое простое, что можно употребить, и вкусно, и полезно. Поэтому Вадиму буду варить бульон. И купила такие 2 гранатика. Мне даже вот надрезали на базаре его, чтобы я посмотрела, что хороший, красивый гранат, спелый. Хочу дать попробовать Миланке гранатовый сок. Начну там с 1-2 капелек, ну и буду, в общем-то, постепенно увеличивать. Все, это, в принципе, все, что я купила на базаре. На это все я потратила где-то 300 гривен. И, кстати, еще одно очень хорошее средство тоже от кашля, ну и вообще для поддержания иммунитета. Это вот такая вот смесь. Сейчас я вам ее покажу поближе. Это я тоже сделала вчера. Нет, или позавчера. В общем, здесь имбирь, лимон и мед. Ну, вот такой вот корешок имбирь. И вот такой вот корешок я очистила. Порезала потом такими слайсами. Потом измельчила, в общем, в блендере. Добавила лимон целый, без шкурки. И мед. И вот такое вот все перемешала и по 1 чайной ложке добавляю в чай. Вадиму такой чай делаю, добавляю чайную ложку. Хоть он, конечно, не особо его пьет, потому что ему не нравится горечь, которая от имбиря. В общем, я пью с удовольствием. Я тоже пью, потому что буду поддерживать иммунитет, чтобы тоже, в общем, не заразиться. И мне вообще нельзя болеть, тем более в такой ситуации. Так вот, я помню, что в прошлом году, когда я была беременна, я всю зиму пила этот чай. Я, вообще люблю имбирный чай, вообще люблю имбирь. Когда кушаю роллы, я без имбиря их не кушаю абсолютно. И имбирный чай я очень люблю. И, в общем-то, всю беременность его пила, чтобы не заболеть. Ну и сейчас буду пить, чтобы поддерживать иммунитет. И надеюсь, что какие-то там антитела, может быть, передадутся Миланке, и у нее будет иммунитет крепче. Я на это надеюсь. Мед я уже кушала, на мед у меня никогда аллергии не было. Миланке, слава богу, никакой реакции не было на то, что я кушала мед, либо там имбирь, либо лимон. В общем, с этим у меня все в порядке. Тем более, что я ей давала уже тоже цитрус пробовать. Тоже как бы у нее никакой реакции не было. Поэтому я не боюсь пить такой чай. В общем, как этот рецепт делать? Детальный рецепт я оставлю вам под видео в описании, если кому будет интересно. А так расскажу просто, там 200 грамм нужно имбиря в очищенном виде, 2 целых лимона без шкурки, небольших лимона, и примерно 200 грамм меда. Но я делала на полпорции, делала 100 грамм меда, соответственно 100 грамм имбиря и 1 лимон. Вот у меня полбаночки получилось. Ну и такой чай хотя бы 2 раза в день нужно пить. Ну и хотя бы 1 раз в день, чтобы просто поддержать им. Ну, в общем, все, пока Милашка спит, я хочу быстренько поубирать на кухне, и мне нужно везде помыть полы, потому что я сейчас стараюсь чаще полы мыть, потому что, ну, в общем, чтобы воздух увлажнять. Увлажнитель мы так еще и не выбрали, не знаю, будем выбирать. Зайду на розетку, посмотрю, какие там увлажнители, потому что их там
целое множество разных. Нужно, в общем, немножко почитать, поинтересоваться, отзывы почитать, чтобы выбрать, в общем, хороший увлажнитель. И сейчас открою окошко, чтобы проветрить. На кухню постепенно проветриваю. В комнате проветриваю перед тем, как ее положить спать. Сейчас на кухне проветриваю, в гостиной. Сели с Милашкой перекусить. Миланке буду хурму давать. Я ее так просто, знаете, шкурку сдираю, а потом просто ложечкой ей набираю и даю. Я уже говорила, покупаю я шарон, чтобы в ней не было вяжущего вещества, которое деткам не рекомендуется. Ну, во всяком случае, маленьким. Ну, надо пробовать, чтобы она вообще была не терпкая. Потому что читала, что это вяжущее вещество потом собирается в такой клубочек в кишечнике, ну и, в общем, там какие-то процессы неблагоприятные происходят, поэтому лучше не рисковать. Чайную ложечку имбиря. Но настолько ароматный чай, я не знаю, как можно его не любить. Мне очень нравится. Имбирь, лимон, мед. Вообще, кайф. Фух, все, закончила я уборку, наконец-то. Миланка меня дождалась, да, зайчик? Я всегда больше всего переживаю, когда убираю, что я Миланочку вот так оставляю. Она, конечно, не плачет, она игралась себе тихонечко. Ну, я и мультики там включила на фоне. И быстренько поубирала. Где мой колобочек? Сходим все-таки мы, наверное, на улицу. У нас такое солнышко и тепло. Я думаю, что на 15-20 минут можно выйти. Пусть подышит ребенок свежим воздухом. Потому что, мне кажется, здесь в квартире, как бы я ни проветривала, все равно такого эффекта не будет, как на улице. Мне кажется, надо дышать чистым воздухом. Поэтому сейчас пойдем на уличку. Погуляем чуть-чуть и домой. Да, милашка? Мою девочку. Так кашляет, так жалко ее. Так мучается, да, зайчик? Все, ребятки, будем с вами прощаться, будем собираться на уличку. Увидимся с вами в следующем влоге. Всем пока-пока! Да? Всем пока-пока!